Добрый день, вернее утро. Я рад всех видеть, всех, кого давно не видел. Добро пожаловать на воскресное богослужение в церковь Краеугольный камень города Якутска. Давайте мы все поднимемся. Если кто еще внизу, вы не поднялись на второй этаж, пожалуйста, проходите в зал. Давайте мы помолимся, мы благословим этот день, это собрание. Мы будем прославлять Господа. Будем служить Ему. Аминь. Кто-то проснулся вообще в зале? Скажите. Да. Как-то не мучить. Аллилуйя, Господь. Давайте мы помолимся. Отец Небесный, Господи, мы благодарим Тебя за этот день, за Твою милость и благодать в наших жизнях. Господь, мы отдаем этот день, это собрание в Твои руки. Мы просим Тебя, Господи, Ты двигайся, как Ты хочешь. Мы просим у Тебя Твоего благословения на сегодняшний день. Господи, благослови собрание наше, дай нам слышать Твой голос. Дай нам познавать что-то новое. И Ты двигайся, как Ты хочешь. Ты суверенный Бог. Ты царь царей. И эта церковь, она принадлежит Тебе. Ты глава этой церкви. Делай, что Ты хочешь. Господь, уповаем на Тебя и воздаем Тебе всю славу и хвалу. Есть Божий народ сказал. Аминь. Давайте мы прославим Господа. Хорошо? Как никогда раньше. Воскликну аллилуйя в присутствии врагов моих. Воскликну аллилуйя, вижу я письма бежит. Воскликну аллилуйя, мое оружие хвала. Воскликну аллилуйя, за нас воюют небеса. Воскликну аллилуйя, в присутствии врагов моих. Воскликну аллилуйя, вижу я письма
Возвращаю громче, Возвращаю громче, возвращаю громче, возвращаю громче, возвращаю громче. возвращаю громче, Присутствие врагов моих, возвращаю громче, и вижу я, как тьма бежит. возвращаю громче,
драгоценный Господь, что сегодняшним утром мы предстоим перед Тобой, перед Твоей святостью, Господь, в Твоем присутствии. Господь, мы благодарим Тебя за то, что Ты принял нас такими, какие мы есть, Господь, со всеми нашими недостатками. И мы, Господь, укрепляемся Тобой, укрепляемся Твоим Духом, Господь. И сегодня, Господь, мы возрожденные, мы очищены, мы призванные к славе Иисуса Христа. Господь, мы благодарим Тебя и благословляем Твое имя святое, Господь. Спасибо Тебе, Господи. И мы сегодня благословляем, как Ты сказал в Слове Своем. Прежде всего, прошу совершать молитвы за начальство власти, за всех правителей, царей, за всех человеков, дабы мы имели тихую и безмятежную жизнь. Господи, мы благословляем наше правительство, нашего мэра города, нашего президента, Господь. Дай им мудрости, Господь. Пусть мудрость Твоя, Господь, ведет их в Твоей славе во имя Иисуса Христа. Наполни их сердца миром, благоговением перед Тобой. Пусть будет страх Божий в каждом сердце. Слава Тебе, Господь. Пусть наполнится вся земля славой Твоей. Пусть преклонится всякое колено перед именем Твоим, перед могуществом Твоим, Господь. Мы также молимся о каждом человеке в этом мире, чтобы сердце однажды они встретились с Иисусом Христом, чтобы у них была надежда унаследовать вечную жизнь, прийти в тронный зал Отца, чтобы всю свою вечность славить Его. Господь, мы благодарим Тебя за то, что у нас есть церковь. Ты сказал: «Я создам церковь, и врата ада не одолеют его». Благодарим Тебя, Господь, за то, что Ты нашел верных среди нас, Господь, и поставил на служение. Мы благословляем нашего пастора Алексея, благословляем нашего епископа Андрея и всех пасторов, всех служителей, наше прославление и всех, кто что-либо делает в нашей церкви. Пусть они укрепляются Духом Твоим, Господь. Пусть будет, Господь, зрелость в каждом из нас, Господь, и да мы будем, Господь, всегда пойти за Тобой. Ибо Ты сказал, а Ты следуй за мной. Господь, пусть горят сердца, Господь, прямо сейчас Дух Святой, прикоснись каждое сердце, Господь. Пусть зажжется огонь Твоей любви, пусть зажжется огонь с небес, Господь, чтобы пробуждение наступило вокруг нас, Господь, в наших домах, в нашем обществе, Господь, чтобы народ Твой, церковь Твоя была солью этого мира, светом в этом мире, Господь, светильником, стоящим на горе, городом, свечащимся на горе Твоей. Благодарим Тебя. Также мы благодарим за все испытания, за все, что происходит в нашей жизни. Иногда, Господь, приходят болезни, но есть ответ на это. Ибо ранами Иисуса мы исцелены. Когда мы направляем взор на Тебя, Господь, у нас есть ответ. Это Ты, который искупил нас на Голгофском кресте от всякой болезни, от всякой немощи. И написано, и сегодня мы провозглашаем, что ранами Иисуса мы исцелены. Также мы хотим провозглашать и высвобождать то слово, которое Ты сказал своему народу в Ветхом Завете. Нет болящего среди народа моего. Да будет так, Господь, исцеление, возрождение, восстановление во славу Твою. Благодарим Тебя, Господь, и благословляем это собрание. Благословляем ваши сердца, наши сердца. Пусть наш взор будет открытым, уши отверсты, почва сердца, пусть она умягчится, чтобы принять семя Слова Божьего. Благодарим Тебя, Господь, благословляем во имя Отца и Сына, Святого Духа. Аминь. Аминь. И дети, подростки, пожалуйста, выходите сюда. У нас добрая традиция. Мы на каждом собрании благословляем наших детей. Ого. Откуда они? Потеплело? Нет, в смысле, у нас как-то в зал смотришь, вроде бы не видно было. Просто взрослых много скрывались. Вы знаете, почему мы это делаем, да? У нас дети не все далеко здесь, да? Когда у нас совсем потеплеет и лучшие времена, у нас по 40-50 человек. Поэтому давайте мы помолимся за тех, кто в зале, и за всех детей, кто вообще в нашей церкви, но их сейчас нет здесь, хорошо? И мы провозгласим что-то благое, хорошее в их жизни.
Аминь. Потому что жизнь и смерть, она во власти языка, и нам, как верующим, дана эта власть. Ты можешь что-то провозглашать и что-то запрещать. Хорошо? Аллилуйя. Господи, благодарим Тебя за каждого ребенка, кто сейчас здесь присутствует, за каждого подростка, а также за всех детей, кто в нашей церкви когда-либо вообще был, но сейчас их здесь нет. Просим Тебя, Господи, благослови их, как мы их благословляем сейчас, всяким Твоим благословением, Господи. Прежде всего, Господь, просим Тебя о крепком здоровье физическом. Опять весна началась, очередные ОРВИ идут, еще пандемия не закончилась, но мы провозглашаем божественное здоровье в жизнь каждого ребенка в нашей церкви. Прямо сейчас мы провозглашаем защиту крови Иисуса над их жизнями. Пусть всякая болезнь, она обойдет их стороной. Пусть их ничто не отвлекает. Все, кто ходит в садик, пусть они ходят в садик, Господи. Кто ходит в школу, Господи, пусть ходит в школу. Кто учится, если в вузе, пусть учится в вузе, Господи. И окружи их такими людьми и создай такие условия, чтобы они могли получать знания, которые пригодятся им в будущем, Господь. Во имя Иисуса пусть будет так. Господи, усмотри. У кого-то сейчас уже решается вопрос на лето. Господи, усмотри, чтобы планы они состоялись, может быть, те, которые имеют дети, те, которые имеют родителей. Окружи их такими людьми, которые бы оказывали положительное влияние, Господи, на их формирование как личности, как характер. Чтобы это был Божий характер, который сформируется в них. Чтобы это был человек по сердцу Твоему. И весь Божий народ сказал: аминь. Да будет так. Аллилуйя. Кого бы попросить? Аллилуйя. Я так рад видеть всех. Давненько не виделись. Целое воскресенье. Как вообще поживаете? Как прошло прошлое собрание? Еще кому-нибудь понравилось? Anybody? Кому понравилось прошлое собрание? Поднимите руку. Слава Богу. Слава Богу. Вы знаете, Бог, Он один. Он один и тот же. Но мы, как люди, да, мы разные. И человек, какой бы он ни был талантливый, и какой бы он ни был талантливый и одаренный, как бы сильно дух в нем не двигался, он все равно не сможет отразить всю многогранность Бога. Потому что Бог, Он вездесущ. Он всемогущий. А мы лишь, я не хочу сказать жалкое подобие, но мы не вездесущие, мы не всемогущие. И даже если ты очень талантливый, но ты просто в чем-то ты преуспел, и у тебя какой-то духовный дар, но ты отражаешь всего лишь одну грань. Поэтому, когда есть возможность и служит какой-то другой человек, это просто возможность того, что Бог, Он открывается через этого человека, но с другой стороны. Аминь. Если у тебя такое отношение, здорово. Аминь. Слава Богу. Я не знаю, зачем я это сказал, но мне вот тут напоминает, что у нас еще одна немаловажная часть служения – это десятина и пожертвование. Видимо, кто-то приготовил. Если вы что-то приготовили, у вас будет сейчас возможность дать, можно уже это опустить. Также можно сделать это в электронном виде. У нас в группе в WhatsApp есть реквизиты. Если вы первый раз на собрании, и вы не знаете, зачем это и почему, не напрягайтесь, это не поборы, это не обязательно. Мы делаем это добровольно, написано добровольно, доброохотно дающего любит Бог. Аминь. Пусть Господь благословит вас. Аллилуйя. Также я бы хотел еще сказать, прежде чем я перейду к слову, что на следующей неделе в городе Владивосток будет мужское и женское
семинар, да, служение. И будет возможность потом подойти. Вот ведра не доски. С Олегом и Юлией Поповой, да, это служителя Церкви Слова Жизни, Москва. Они еще с 90-х годов. Олег когда-то приезжал к нам в Якутск пару раз на заре становления церкви. Вот. Просто если будет возможность, если мало ли, я знаю, что у нас кто-то люди собираются, или по крайней мере собирались. Если у вас возникли какие-то сомнения, я думаю, что это хорошее время будет. И ободряю вас все-таки поехать, чтобы планы состоялись. Аминь. И тема сегодняшней проповеди, знаете, я так назвал ее, осквернение горечью. И, конечно, это связано с тем, что вообще происходит также. То есть я на прошлом собрании не я делился словом, да, до этого я говорил вообще, как нам, как верующим вообще реагировать на то, что происходит в стране, то, что происходит в мире. И помните, я просто вкратце сейчас коснусь, да, я искренне верю в то, что Евангелие, оно политично. Церковь, у нас есть великое поручение. Это идите и проповедуйте, да, крестя во имя Отца, Сына и Святого Духа, да, и проповедуйте до краев земли. То есть мы проповедуем Христа распятого. Когда люди говорят, что я страдаю за Евангелие, вот Евангелие — это проповедовать Христа распятого. Если ты проповедуешь что-либо другое, какие-то политические партии, политические ситуации, то это не Евангелие. То есть мы все за все хорошее против всего плохого. Условно говоря, да. Но еще раз, Евангелие, оно политичное, оно заключается только у нас в этом. Когда ты принимаешь, мы все как личности, сформировавшиеся уже, кто-то еще формируется. Но мы как личности, каждый имеем свою точку зрения на определенные события. И как практика показывает, я не знаю, взрослого человека переубедить в чем-то, чтобы он на что-то поменял, это надо обладать незаурядными способностями, да, и, не знаю, каждому определенный ключ. Кому-то нужна логика, кому-то даже и логика не помогает. И, как правило, все эти труды, они тщетны. Вот кого-то ты постараешься переубедить. Но когда ты принял Иисуса Христа как своего Господа и Спасителя, ты кем стал? Христианином. И я хочу, чтобы каждый он помнил об этом, что ты в первую очередь христианин, во вторую очередь ты уже россиянин, в третью очередь ты принадлежишь какой-то партии или еще чему-то. Это я к чему говорю, что когда возникают какие-то споры на какие-то темы, и ты всегда, у тебя есть выбор, да, ты можешь начать защищать свою точку зрения, как представитель какой-то партии, как представитель страны, и так далее. Но ты должен помнить, что прежде всего ты христианин. И Евангелие, оно политично. Потому что если ты, помните, я приводил пример, сначала ты кого-то взял, хорошо, ты в споре победил, ты кого-то закопал, убил, я не знаю, ты ему доказал что-то, а потом ты пришел и начал ему говорить про Евангелие. Как он будет на тебя смотреть, и как он это воспримет вообще? То есть ты, как правило, все споры, они заканчиваются тем, что просто все люди разругаются в конец, и все. В этом И я приводил пример такой также. Мы берем пример с Господа нашего Иисуса Христа. И нигде в Евангелии Он ни разу ничего не говорил на политику, Он ничего не говорил против властей, при всем при том, что Его страна в данный момент, когда Он жил, да, в тот момент, она была оккупирована иностранными войсками. Да, Римская империя, она стояла там. И более того, евреи, они воспринимали Его, когда говорили, что Он спаситель и что Он царь иудейский. В основном его воспринимали как вот он, этот спаситель, который нас избавит от ига римского. И он станет царем сейчас здесь на земле, и он нас возглавит, у нас будет наше свободное царство. Но он говорил, что, ребята, я вам не про это вообще. Царство мое, оно на небесах. Вы помните, да? И когда его пытались уловить, что а кому платить? Да, нужно ли нам платить дань?
То есть римляне не обложили всех налогами, да, все покоренные народы, и нужно было платить кесарю. И то есть это была ловушка, если бы он сказал, что не нужно платить, они бы сдали его властям. Говорят, слушайте, он призывает к бунту. Он против властей, он говорит, что платить не надо. А если бы он сказал, что нужно платить, тогда бы среди евреев он упал бы в глазах, потому что, ну как так, он же за оккупантов. И какая была мудрость у него, да, он говорит, посмотрите, чей портрет там напечатан на монете. Царя, да, кесаря, правителя. Ну так отдавайте ему, вы граждане этого государства, да, то, что ему должно, вы ему и отдавайте. А то, что Богу должно, вы Богу отдавайте. Аминь. Еще раз просто я хочу коснуться, но, знаете, вот все вот эти вот, у меня были какие-то такие надежды, у меня лично, что как-то это вот, ну, как-то быстро все закончится, но все быстро как-то не заканчивается. И все это дело тянется, и судя по тому, как нашу страну вообще обложили со всех сторон, вообще непонятно, что будет. И споры эти не заканчиваются вот у людей. Я, например, просто принял решение, сейчас, кстати, Facebook уже запретили, да, ну, уже нет доступа, по-моему, но была куча друзей, я просто принципиально не заходил и ничего не читал, потому что я приблизительно знал, что там будет. Вот, и никому не отвечал, вот, потому что ни к чему хорошему это не приведет. Но, тем не менее, споры, они эти продолжаются. И вы знаете, я уже смотрю, хотя я нигде не участвую, но есть кто-то, кто между христиан, они начинают, знаете, как там в фильме было, так его ненавижу, да что кушать не могу, или как там, вот до такой степени все это. Горечь, она очень сильно укореняется, да, когда ты вот во что-то там вот верил, или когда рушатся твои надежды, твои идеалы или еще что-то. Но не только применимо к этой ситуации, да, это, знаете, такая горечь, которая бывают такие люди. У меня просто вот есть как бы пару человек даже на примете. Вы знаете, вот я уже давно их знаю, уже там больше 20 лет, 30. Ну не в том смысле, что это друзья, а просто где-то вот пересекаешься, ты видишь этого человека. И вот знаете, я вот вижу, что какая, у людей всегда вот какие-то они злобные такие вот, горький корень такой вот есть, и это сказывается на их лице. Вот я не знаю, есть у вас такие люди или нет, это сказывается на мимике, это сказывается на поведении, это сказывается на здоровье. И я бы вот хотел коснуться этого сегодня. Знаете, я как-то прочитал статью в Полинезии, да, вот острова в Тихом океане, как бы там куча островов, это вот такой треугольник от Новой Зеландии до Гавайи и до острова Пасхи, да, вот это вот все называется Полинезия, район. Там множество народностей, местных в том числе есть. И вот в одной народности у них как бы, традиция, не традиция такого, знаете, вот если человека, например, обижают, вот тебя обидели, то этот человек, он идет, он крал какую-нибудь вещь, которая принадлежит обидчику, приносил ее к себе в хижину, подвешивал ее под потолок и ложился спать, и он смотрел на эту вещь, и он думал о своей обиде и думал о тех, как он отомстит, в общем. И вот он лежит, вы понимаете, то есть как бы ночью и смотрит, и он размышляет обо всем этом. Звучит как-то не очень, да? Но на самом деле в нашей культуре, хотя мы не где-то там на островах, и мы не воруем, например, у кого-то что-то, да, у нашего обидчика, но многие люди, они поступают подобным образом. Ты лежишь ночью, и ты думаешь про свою обиду, как тебе плохо. Ты думаешь про этого человека, который тебя обидел? Или ты еще думаешь, как вот я то и то ему сделал? И это лишает тебя сна. Интересно, я как-то смотрел один из социологических опросов, который проводился вот на Западе. Несколько тысяч человек было опрошено, и вопрос состоял в следующем. Несколько вопросов, и нужно было оценить по шкале от 1 до 10. И первый вопрос был, если кто-то тебе причинит обиду, то есть оцени шансы, что ты этого человека легко простишь. Да, что ты забудешь, и, например, через неделю ты уже не будешь об этом думать. Следующий вопрос там был, среди многих вопросов, да, нужно было оценить свое здоровье.
по шкале от 1 до 10, нужно было оценить свой сон, насколько хорошо ты спишь по ночам, тоже от 1 до 10. И удивительные результаты были. Вы знаете, те, кто отвечал, что он легко прощает, они спали лучше, и у них было лучше здоровье. Это как вот статистика, да? И сегодняшний текст из Библии, который я бы хотел привести, вы знаете, я бы хотел сказать, что горечь, непрощение, которое ты держишь, оно не только лишает тебя сна и ухудшает твое физическое здоровье, но более того, оно крадет у тебя еще и благодать Божию. Давайте мы посмотрим. Евреям 12 глава, 15 стих. Наблюдайте, чтобы кто не лишился благодати Божией, чтобы какой горький корень, возникнув, не причинил вреда, и чтобы им не осквернились многие. Любой человек, каждый из нас, мы выходим из себя, мы нервничаем. Нет таких людей, кто бы, знаете, постоянно, ну, я не знаю, может быть, где-то кто-то есть, кто там такой вечный дзен у него там, да, спокойствие. Но, как правило, если у тебя есть дети, если ты ходишь на работу, периодически происходят такие ситуации, когда ты, ты злой становишься, да? Ну, давайте сейчас, кто как вот еще до сих пор никогда-то там вот злился, а вот сейчас у тебя, вот, на протяжении последнего месяца ты вот злился, или выходил из себя, вот, это, поднимите руку. Хорошо? Нет. Кто не злился ни разу, поднимите тоже, мне просто уже интересно, потому что человек совершенный. Но вы знаете, мы все там, гневаемся, но мы отходим, мы успокаиваемся, и жизнь, она продолжается. Но когда у тебя есть вот этот горький корень у человека, вы знаете, он не успокаивается. Вот люди, у которых есть горечь, которые, позволили вот этому горькому корню прорасти, они держатся за этот горький корень, как будто их жизнь, она зависит от этого. Они держатся за эту обиду, они не позволяют ей уйти. Потому что кто-то он обидел меня, кто-то там отказал мне, кто-то причинил мне боль. Кто-то там лишил меня чего-то ценного, то, что мне принадлежало. Я однажды читал вот историю такую про женщину на Западе тоже. У нее была любимая собака. И однажды приходил почтальон, что-то приносил, и эта собака, она укусила почтальона. И почтальон, он взял и пожаловался властям. То есть приехала будка, то есть люди, которые по контролю там над животными, они эту собаку схватили, отвезли в приют, и эта собака на неделю там просидела. Потом ее выпустили, но эта женщина, она затаила обиду, она не могла ему простить. И этот парень, она его знала лично, он жил в их районе, и она стала ему звонить минимум раз в день, иногда 2 раза в день, и говорить какие-то гадости. И это продолжалось 52 недели, то есть 365 дней в году. И это продолжалось до тех пор, пока она не умерла. 43 года она звонила ему. Потому что когда-то, вот он там постучал, ее собачку забрали, там посадили в клетку, и она неделю просидела. Знаете, упорство достойно лучшего применения. Я согласен, что редко, когда такие люди бывают, когда вот они, хотят отомстить до такой степени. Но каждый раз, знаете, люди, у которых есть горький корень, когда они думают о ком-то, кто причинил им боль,
кровь начинает закипать. Начинают приходить мысли, а как я могу поквитаться с ним? А что бы мне такого сделать? Кажется, как будто такие люди, они не могут избавиться от этого, простить. И вы знаете, если посмотреть классический библейский пример такого человека, это Каин. Вы помните историю? Два брата, Авель и Каин. И они оба принесли жертву, каждый свою для Господа. Но Господь, ему понравилась жертва Авеля, а жертву Каина он отверг. И у Каина появился этот горький корень, эта горечь у него. Так что по нему это было видно. Бытие 4 глава, 6 стих. «И сказал Господь Каину: почему ты огорчился, и от чего поникло лицо твое?» Он просто думал про своего брата Авеля, и что из-за него он лишился благословения Божьего, и это было видно на его лице. Зубы у него, наверное, сжимались, по лицу все читалось. То есть то сожаление и горечь, обида и ненависть. И этот горький корень, эта горечь, которая была в его жизни, она к чему привела? Он в конце концов убил своего брата. Вот из-за этого. Потому что он позволил этому горькому корню прорасти. Эта горечь Каина, она осквернила его. Вообще, что означает слово «осквернять»? Да? Я смотрел, источник, словарь Стронга на иврите. И знаете, суть в том, что на иврите это слово означает загрязнять, заражать, пятна ставить. Я бы хотел, знаете, представьте пример такой. Вы пошли в магазин, купили булку хлеба, пришли домой, оказалось, что она у вас, кто-то из родственников уже купил в каждой по булке, и ваша где-то лежала, и она завалилась. В общем, пролежала где-то месяц, может 2, и потом вы ее находите, вы ее достаете, смотрите на нее, и она изменила свой внешний вид. Она покрылась зеленью, мохнатой, черные пятна пошли. То есть плесень, на ней. То есть она осквернена, она заражена плесенью. И когда ты садишься за стол, если кто-то положил, если вы кто-нибудь видел, когда хлебом плесневеет, когда долго-долго, то есть ты не только это есть не будешь, но ты даже сидеть за столом с этой штукой, как-то тебе неприятно, ее нужно убрать, если ты собрался поесть нормально. Даже близко находиться не хочешь. Знаете, Ефесянам 4 глава, 30-31 стих, говорится следующее. «И не оскорбляйте Святого Духа Божьего, которым вы запечатлены в день искупления. Всякое раздражение, и ярость, и гнев, и крик, и злоречие со всякой злобою да будут удалены от вас». Всякая ярость, гнев, крик, злоба. Избавься от этого. Почему? Зачем? Потому что если ты не избавишься, то ты оскорбляешь Святого Духа. Ты становишься зараженным, как эта булка хлеба, которая пролежала, рядом с которой сидеть не очень приятно. То есть, когда твой дух, твой человек, ты позволил этому горькому корню
прорасти у тебя вот этот гнев, ярость, злоба. Но Дух Святой на тебя смотрит, понимаете, ему так же неприятно, как если бы вот этот хлеб он покрылся плесенью. Горечь, она загрязняет, она заражает наши сердца, и она лишает нас благодати Божией. Аминь. Поэтому избавься от горечи, от всякой. Вот то, что мы перечисляли. Вы согласны со мной пока? Вообще логично все? Знаете, Иисус, когда в Нагорной проповеди Он говорил своим ученикам, они спросили его: научи нас молиться. И Он им говорил, да, Матфея 6 глава, с 9 по 15 стих, да, молитесь же так: Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб насущный дай нам на сей день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. Еще раз. И прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не веди нас в искушение, но избавь нас от лукавого. Означает ли это, да? Что он говорит? Прости нам, как и мы прощаем. А если мы не прощаем? Ты нам, как нам, будешь прощать? Нет? Кажется, что это несправедливо вообще. Потому что, по человеческой мудрости, по человеческой справедливости, если кто-то обидел или нанес какой-то вред, да, то здравый смысл он взывает к тому, что этот человек, он должен понести наказание. А если я его прощаю, это не означает ли это, что я говорю, что, этот человек тогда он и не виновен? Знаете, нет. Это не означает этого. Я не знаю, кто это сказал, это не моя фраза. Где я ее прочитал, что прощение, оно не делает другого человека правым. Но прощение делает тебя свободным. Прощение, оно освобождает тебя. Освобождает от чего? То есть твое прощение, когда ты прощаешь, оно тебя же и освобождает. От чего оно тебя прощает? Прежде всего, оно освобождает тебя от последствий твоей ненависти. Еще раз, множество исследований, да, оно показывает, что непрощение, когда человек он держит какую-то обиду, непрощение, это может повлиять на физическое здоровье, на душевное здоровье, на ментальное. Все что угодно, начиная от головных болей, до болей физических в теле, в спине, бессонница, проблемы с сердцем. И вы знаете, для меня это имеет смысл. Почему? Потому что мы созданы по образу и подобию Божьему. Мы не созданы для того, чтобы держать вот этот горький корень. Мы не созданы, как Бог, Он не такой. Бог есть любовь. Поэтому, когда ты созданный по образу Бога, и твое естество, оно таким создано, но ты берешь и держишь в себе вот эту злобу, вот эту горечь. Неудивительно, что что-то не так происходит с организмом. И на ментальном уровне, и на физическом. Корень болезни, не корень болезни, но как один из источников. И не только физически, еще раз. Как я говорил, горечь может лишить нас Божьей благодати.
Еще раз это место Писания. Евреям 12 глава, 15 стих. Наблюдайте, чтобы кто не лишился благодати Божией, чтобы какой горький корень, возникнув, не причинил вреда, и чтобы им не осквернились многие. Исходя из этого места Писания, я могу быть лишен благодати Божией. Вы знаете, вот я думаю, что то же самое приблизительно. Иисус, Он иллюстрирует следующей притчей. Давайте мы посмотрим. Матфея 18 глава, 32-35 стих. Иисус говорит следующее. «Посему Царство Небесное подобно царю, который захотел сосчитаться с рабами своими. Когда начал он считаться, приведен был к нему некто, который должен был ему 10 тысяч талантов. И как он не имел чем заплатить, то государь ему приказал продать его, и жену его, и детей его, и все, что он имел, и заплатить. Тогда раб тот пал и кланялся ему, говорил: государь, потерпи на мне, и все тебе заплачу. Государь, умилостившись над рабом тем, отпустил его, и долг простил ему. Раб же тот, выйдя, нашел одного из товарищей своих, который должен был ему 100 динариев, и, схватив его, душил, говоря: отдай мне, что должен. Тогда товарищ его пал к ногам его, умолял его и говорил: потерпи на мне, и все отдам тебе. Но тот не захотел, а пошел и посадил его в темницу, пока не отдаст долга. Товарищи его, видев происшедшее, очень огорчились, и, придя, рассказали государю своему все бывшее. Тогда государь его призывает его и говорит: злой раб, весь долг тот я простил тебе, потому что ты упросил меня. Не надлежало ли и тебе помиловать товарища своего, как и я помиловал тебя? И, разгневавшись, государь его отдал его истязателям, пока не отдаст ему всего долга. Как и Отец мой Небесный, так и Отец мой Небесный поступит с вами, если не простит каждый из вас от сердца своему, брату своему, согрешений его». Смотрите, вот здесь, у нас, в принципе, в культуре очень похоже, да? Он сначала говорит про деньги, да, приводит пример, потом в конце говорит, что это как прообраз, да, и говорит: так и Отец мой Небесный поступит с вами, если не простит каждый из вас от сердца своему брату, своему согрешению его. Мы часто говорим, да, что, например, ты должен перед ним извиниться, например, да, тоже долг используется. Очень похоже, да. И о чем здесь говорится, вы знаете, вот я не знаю, насколько верно, я где-то пытался выяснить, да, сколько будет 100 динариев. Вот 100 динариев, говорят сейчас, это в нашей экономике около 10 тысяч долларов. То есть до того, как у нас вот начались все события, это приблизительно там, 750 тысяч рублей. Да? Сейчас это больше миллиона. Пусть будет миллион, например, да? 1 000 000 рублей. Большая сумма, согласитесь? Если кто-то тебе должен, хотелось бы, чтобы вернули такие деньги, как минимум, да? Но представьте, что ему простили 100 динариев, а ему простили 10 тысяч. 10 тысяч это в 1000 раз больше. Это чтобы вы просто понимали. Если, то есть, тебе должны 1 000 000, но если умножить на 1000, это получится 1 миллиард. Миллиард. То есть он сам был должен 1 миллиард, и ему простили 1 миллиард. Он здесь приводит к тому, что это вообще несопоставимо. Вы понимаете? Написано, что все согрешили и лишены славы Божьей. Это к тому, что то, что нам Бог прощает, это несоизмеримо больше. Мы все оскорбили Его, мы все лишены славы Божьей, и Бог, Он нам прощает. И Он призывает нас, что вот те копеечки, которые там тебя оскорбили, и кто-то там тебя и ты должен также прощать. Вы понимаете, да, в чем суть этого? Здесь просто
Когда читаешь просто там 100 динариев, 10 тысяч, ты не задумываешься, но это в 1000 раз больше. А в 1000 раз, если был миллион, это там миллиард. Это не 100 миллионов. Это то, что хотел донести Иисус в этой притче. Бог простил нам просто огромнейший долг. И если мы не прощаем копейки какие-то окружающие нас, мы наносим Ему оскорбление. Все согрешили и лишены славы Божией. Итак, давайте мы еще раз пройдемся, да, то есть горечь и непрощение, оно загрязняет нас, да, заражает, оно лишает нас здоровья и отношениям с Богом. И это еще более того, да, это оскорбляет Бога. Мы же не хотим Бога оскорблять, мы же не хотим оскорблять Духа Святого. Итак, что же нам делать? Нам нужно избавиться от горечи. Каким образом мы можем это сделать? Ну, прежде всего, нужно понимать, да, вот, осознавать, приходит от осознанности, что когда ты держишь какую-то обиду, когда у тебя есть какая-то горечь, вот этот горький корень, это грех. Ничего хорошего в этом нет. Он загрязняет тебя, заражает тебя, наносит вред душе твоей и лишает тебя, крадет у тебя Божью благодать из твоей жизни. Когда ты понимаешь вот это, если ты просто как бы жил, ну как бы, но если ты понимаешь, насколько серьезны последствия не для этого человека, на которого ты держишь обиду, но для тебя лично, тогда ты как-то по-другому начинаешь к этому относиться. Это вы знаете, вот как я вот себя вспоминаю, например, я когда-то курил там, с 7 класса и не помню, до университетских там лет, и то есть все пытался бросить, там бросал, опять начинал, еще что-то. И все говорят, что я как бы понимал, все говорят, да, вот это вредно, вот курить нельзя там и так далее. Все замечательно, ты как бы слушаешь, но пока у тебя молодое тело и как бы все хорошо, то есть покурил, пробежал кросс, пошел на тренировку, там, как бы все нормально. Но вы знаете, настало то время, когда у меня начал болеть желудок по утрам. Потом у меня начала какая-то мокрота там, в 20 с лишним лет собираться в легкие. И я задумался. Знаете, а зачем оно мне надо? Ну, это как бы один из таких толчков был. Когда у тебя какие-то последствия в твоей жизни, и ты понимаешь, насколько это пагубно для тебя. Это как лишний такой волшебный пентик, как бы, да, чтобы начать что-то делать. Я молился Богу, да, и Господь Он избавил на самом деле. Ну, но не суть, но здесь то же самое, когда ты осознаешь, насколько это вообще опасно держать для тебя обиду, вот эту горечь и непрощение в своей жизни для тебя лично, оно совсем другое дело. Для того, чтобы начать что-то делать. И второе, да, знаете, почему мы должны как бы избавиться от этого? Знаете, когда человек, он не прощает, и он таким вот образом поступает, и он пытается воздать, на самом деле что он делает? Он применяет на себя роль Бога. Я сейчас поясню. Давайте мы посмотрим послание Иакова, 4 глава, 11-12 стих. Здесь написано следующее. «Не злословьте друг друга, братья. Кто злословит брата или судит брата своего, тот злословит закон и судит закон. А если ты судишь закон, то ты не исполнитель закона, но судья. Един законодатель и судья, могущий спасти и погубить. А ты кто, который судишь другого?» Когда у нас есть вот эта горечь, мы начинаем играть роль Бога. Мы пытаемся наказать кого-то, как будто мы сам Бог.
Но написано, что один законодатель – это кто? Это Бог. И один судья – это кто? Это Бог. Более того, да, Римлянам, 12 глава, 19 стих написано: «Не мстите за себя, возлюбленные, но дайте место гневу Божьему, ибо написано: мне отомщение, я воздам, говорит Господь». Если кто-то заслуживает наказания, если кто-то заслуживает того, чтобы ему отомстили, позволь Богу это сделать. У него гораздо лучше получится. И третье, да, нужно понять и осознать, что когда ты прощаешь кого-то, это не означает, что ты позволяешь им дальше наносить тебе вред какой-то или ущерб. Я просто сейчас говорю, мне как-то прямо в последний момент пришла вот эта мысль. Просто бывают такие ситуации, когда, знаете, вот просто, случай был, когда было сексуальное насилие в семье. Один из членов семьи, например, это. Я вообще считаю, что такие вещи, понимаете, это подсудное дело. Здесь уже никакие не духовные вещи, это уголовный кодекс должен быть. Да? Все, что касается физического насилия, не обязательно сексуального, вообще какие-то такие вещи. Но если это происходит, то вот ты например, прощаешь, если это до сих пор происходит, или даже если это не происходит, но это нормально держаться от этого человека подальше. То есть прощение это не означает, что это твоя часть, ты прощаешь, да, но не нужно искушать. Не того человека не испытывать судьбу, да. Но вот твоя часть, что в этом? Тебе нужно предпринять меры какие-то, чтобы защитить себя, но прощение, оно означает, что ты позволишь уйти вот этой ненависти из своего сердца. Безопасность сейчас, да, принять меры, но позволить просто этой ненависти уйти. Дойти до такой точки, когда ты сможешь молиться за этого человека. Аминь. Знаете, я читал такую историю про женщину, которая выжила в концлагере во время Второй мировой. Она, я не знаю, из европейской страны, из какой-то, да. То есть фашисты ее бросили в концлагерь, у нее там погибли родители, но она и у нее было, по-моему, 2 сестры, не суть, они выжили, они прошли. И просто те муки, те испытания, которые выпали на ее долю, да, после того, когда все закончилось, начался мир, Европа, она объединялась, начали ездить, но она осознала, что она не может простить конкретных людей вообще. Вот там те надзиратели, которые были, те люди, которые ее там сдали, кто там издевался над ней. И она была верующая, она долго молилась об этом, и она начинала просто, брала конкретного человека, прощала его, молилась об этом, отпускала, и вроде бы все было хорошо. Она начала ездить по церквям в Европе и делиться этим посланием дальше. Потому что многие люди, они испытывали после войны вот эту ненависть, кто был в лагерях. И она была очень успешной. Но был один человек определенный, которого она вообще никак не могла его простить. И вот она и молилась, она говорила, я прощаю и так далее. Но каждый раз у нее просто все возникало, и она бессонные ночи были. Она никак не могла это простить, и что делать с этим. И она пришла к своему пастору, и она поговорила с ним и говорит: вот так и так, такая ситуация, я никак не могу простить этого человека. И вы знаете, пастор, он дал ей он подумал какое-то время, и это было, я не знаю, что это была за церковь, но у них в холле висел колокол. То есть не на, как это называется? Да, не на колокольне, не в часовне где-то сверху. Просто он был перед этим, и у них было заведено также. То есть перед каждым собранием
приходил специально назначенный человек, который звонил в колокол. Да? Он его раскачивал, он звонил, и это означало, что настало время для служения, для собрания, и люди, они собирались. И он говорит, ты видишь, вот веревка, которая привязана к языку, да, колокола. Язык же, да, называется? Он говорит, когда у нас звонарь начинает звонить, он его раскачивает, и он звонит, потом он его отпускает, но колокол, он все еще качается, и какое-то время, да, он еще производит звон. То есть дзынь, дзынь, дзынь. Но так как веревка уже отпущена, он успокаивается в какой-то момент, да. То есть поначалу он еще звенит, но если за веревку вот не дергает, он звонит, это уже как бы остаточное такое явление. И потом все заканчивается. И он говорит, что я верю то же самое с прощением. И с ненавистью, или вот с горечью. Задача в том, чтобы отпустить веревку. Ничего удивительного нет, да, что если у тебя эта обида, она была очень долгая, или она была очень глубокая, и ты вроде бы говоришь, я простил, я там это, но у тебя мысли какие-то, или вот у тебя имя этого человека всплывает, и у тебя все внутри у тебя закипает. Но это вот остатки того, что как вот этот колокол, вот он как бы качается еще. Самое главное, это отпустить веревку. Если ты перестанешь вот это дергать и раскачивать, оно будет все меньше и меньше, и оно успокоится. Но вся суть, вот перестать дергать за это. Я не знаю, насколько понятно. Когда мы прощаем человека, мы отпускаем вот эту веревку на колоколе. Мы все люди, и по инерции там еще что-то может происходить и у нас подниматься. Но мы уже отпустили. И постепенно оно сойдет на нет. Это просто вот этот звон остаточный, который может быть. Но самое главное, это не дергать за эту обиду, за эти вот, не колите, не лелеете это. Перестать дергать вот эту свою обиду снова и снова. Поэтому если у тебя, у кого-то из вас есть что-то, задай себе вопрос, я отпустил эту веревку? Вот то, что там оно может всплывать еще, это остаточное. Если кого-то ты встречаешь, может быть, случайно, встретил человека, не знаю, в транспорте, в магазине, и у тебя что-то закипает. Если кто-то просто произнес имя человека, у тебя зубы начинают скрежетать. Значит, ты еще не отпустил веревку. Но тебе нужно простить, чтобы сатана, он больше не имел никакого места в твоей жизни. Чтобы он не мог тебя ни за что как бы поддеть и ни к чему подвигнуть. Также для того, чтобы Бог, Он мог простить тебя, прощать тебя, и чтобы Бог, Он мог полностью благословлять тебя и воздать тебе по заслугам за твое послушание и за твою верность. Аминь. Но прежде всего тебе нужно понять, что ты сам нуждаешься в прощении. Также. Давайте мы поднимемся. Давайте мы сейчас помолимся. И если у тебя есть такой человек, или есть такая обида, давайте мы закроем глаза. Начните молиться на языках. Ну или так молитесь просто. И не нужно ковыряться. Если ты кого-то простил, и у тебя все спокойно, не поднимай это. Но если Бог, Он тебе показывает что-то, вот прямо сейчас есть призыв, что отпусти эту веревку, я благословлю тебя, и ты простишь. Откажись дальше просто иметь в себе вот этот горький корень, горечь какую-то. Аллилуйя.
Отец Небесный, Господи, научи нас жить так, как Ты нам заповедал, Господи. Сделай так, чтобы мы могли прощать, и чтобы у нас не было этого горького корня. Во имя Иисуса. Аллилуйя. Если у тебя есть кто-то, можешь просто про себя мысленно проговорить и сказать, что я прощаю вот этого человека. Назови его имя. Я просто отпускаю, и я отказываюсь дальше держать эту веревку в руках. Я отказываюсь раскачивать вот эту горечь, вот этот корень. Я отказываюсь от того, чтобы это имело последствия на мою жизнь. Аминь. И я должен спросить, есть ли у нас люди в зале, кто ни разу вы не молились молитвой покаяния, и вы не принимали Иисуса Христа как своего Господа и Спасителя. Если вам самим нужно прощение, я могу с вами помолиться молитвой покаяния. У нас есть кто-то? Поднимите руку, если. Кто-нибудь желает? Слава Богу! Хорошо, тогда давайте мы позовем прославление. Кого нет? Кого нет? Нет, мы споем ту песню, которая будет самой первой в двери. Кому понравилась первая песня? Споем мы Аллилуйя. Да? Вы заметили, что это была, для нас новая песня, она не совсем новая. Классная песня. Давайте мы прославим, хорошо? Просто надо сделать традицию, что в конце мы всегда поем. А у нас уже есть такая традиция. Мы ее просто продолжаем. Нашу традицию. Можно эту песню еще одну, если это, но вот эту вот точно. Давайте возьмем ее. Аллилуйя. Вы заметили, что у нас священники появились? Пока там прославление готовится. Вот вы знаете, я вам сейчас просто секрет открою, извиняюсь, как должно быть вообще. Вот представьте, у нас зимой темно, и мы будем как бы вообще затемнение делать, и вот там тоже можно свет выключить. И вот когда мы совсем все выключим, да, у нас вот таким вот образом, когда совсем темно, нам будет видно, куда идти. Но у нас будет свет общий, вот на сцене там и так далее. А здесь будет просто вот такой концерт. Чтобы кто, если это, не споткнулся и не упал. Классно же? Да, будет круто. Да. Давайте попробуем. Воскликну аллилуйя, в присутствии врагов моих. Воскликну аллилуйя, вижу я, как тьма бежит. Воскликну аллилуйя, мое оружие хвала.
аллилуйя, воскликну аллилуйя, воскликну аллилуйя. Аллилуйя! С миром Божьим по домам Господь будет благословить вас на эту предстоящую неделю. Добро пожаловать в следующее воскресенье. На воскресное собрание также в пятницу. Обычно проходит молитвенное. Смотрите за объявлениями в группе. И домашние группы. Это очень хорошая и нужная, необходимая вещь.